Меня зовут Аня Кукушкина, я приехала из Киева. Я очень рада вас видеть. Привет. Будет день, и о нас расскажут своим непослушным детям, чтобы не вздумали становиться такими, как мы. Расскажут, о чем мы думали, что мы пили, где мы прятались от зимы и как обреченно любили в каком-то там нашем столетии. Но, обложившись нашими дневниками, нас не найдут, нас не пройдут по школьной программе. Нас не догонят в погоне за нашими снами, описанными в стихах, не по погоде раздетых, написанных в попыхах, о том, что сбежишь, сбегу, как в какой-то трагикодраме. Будет день, когда я не смогу больше приехать к маме, когда прежнего не сложить, разорванного на кусочки, утомленного бытом и спешкой, нежеланного, как задержка бездыханного, мертвого. Точка. Но мы останемся жить в кружочках перепуганных детских глаз, таких непохожих на нас. Ах, неси меня во свояси, белая волоса. Я бежала по мокрой трассе в тонких колготках, в слезах, в блязке коротком платье. Помню, от чужих объятий пахло мягкой и тёплым ромом, а мне каждым глотаем ликом, каждой трещиной на губе хотелось. Скольких связывали и кусали любители секса из зала. Вас не посещали такие мысли? Сотни солисток сосали сладкую сосиску хотя бы раз в своей жалкой жизни. Сочные сиськи — причина, по которой большой мужчина скользким сексом повсюду разит. Он скользит, он сквозит во все щели промежности между ногами. Дайте мне нежности. Можно? Пожалуйста. Так не хочется. Шоты. Я переворачиваю шоты с чем-то определенно крепким, вспоминая того, кто был, казалось бы, и со мной. Он мне пишет: «Ну как ты, что ты?» Пишет: «Милая, я шорты у тебя в прошлый раз забыл. Так что, пригласишь домой?» И я приглашу, конечно, как и каждого, кто вежлив и опрятен в какой-то мере. Я их всех приглашаю поштучно, потому что мне страшно скучно, мне убийственно скучно. Веришь? Я все еще нравлюсь людям, прям как рождественский пудель. А ты уже не настолько. И как же меня утомил город, в котором мы разрешаемся на ночь. Город, в котором мы не встречаемся, но почти. Город, в котором так и не свалится нас, только тишь и душ, в котором мы безнадежно расстраиваемся. И если честно, на всякую чушь. Засыпается хорошо, а просыпается просто жутко. Украина. Ты как пишешь, Сонечка? Шо? Как с ней? Катят все наши шутки? Ты не рана моя, ты изъята. Да, без спора, ты глубже, тоньше. А вчера еще хвасталась всем друзьям, что не буду писать о тебе больше.
Мне сказали, она хорошая, словно вставили в жопу. Не ищи меня, лучше ищи смысл. Нам надоели недели наедине с нами, такими летними. Эти воспоминания все равно превратятся в сплетни. Их размажут по городу крыс, как уродливую. Сразу. Моя мятая морда проснулась на твердом. Формула 2, да. Суета, бесконечная яма сосала все честные поцелуи. Мама не доживет до ста. И вообще, меня скоро заставят сомкнуть уста. В этом мире уставших, обветренных губ, все бесстрашные, безостановочно лгут и ходят кругами, врагами, наступая друг другу на пятки. И даже вырвавшийся вперед, если твои жесты тянутся из души, не спеши, глаза, в отличие от слов, говорят ли. А вот если бы большой такой топор, все во что ты веришь без страстей, я превращаюсь в слезы, в лобли и дескор, когда смотрю на ваши фото. Влюбиться, подраться, напиться, плюнуть в лицо и долго потом просить прощения. Мне казалось, такая травма. Но разве что-то может сравниться с этим ощущением, когда уезжаешь? Костя. В этом городе я в вине, как в Бермудском торчу треугольники. Пригласи меня. Можно мне посидеть вдвоем на подоконнике, завести разговор, только не ключами в кармане звеня, неохотно влестись домой, загнувшись бабулькиной тростью. Пригласи меня. Можно я побуду твоей? Не теряй меня, пишу ними, не смей, а наши девки сапожные клей, не путай мое имя, не перебивай. Если верить какому-то внутреннему звуку, все рассыпется утром, оставив одно, скуку. Дай, дай свою. И а наши девки сапожные клей, это к тому, что женщина должна быть недоступной, а наши девки сапожные клей. Мы в ответе за тех, кого приручили, только так меня не учили. Мне всегда покупали красивые, дорогие. И поэтому я должна, в смысле, куда еще, да, подружка, не потратиться, не остаться. Но зато у меня просочись в окно ко мне, сквозь небо. У нас здесь на тон. Просочись ко мне в жилы, во все, а потом вылюби в полный рост. Отлюби меня так, чтобы во мне остыла кипящая лето. Отлюби меня так, чтобы я не забыла, каким ты бываешь на вкус. Люби меня так, чтобы я кричала, билась, терзалась, рвалась, чтобы сбилась со счета минуты. Люби меня так, чтобы сдалась. И дико люби меня, блядь, люби меня жадно, люби меня дико, пусто, что там дальше. Люби меня дико и жадно, и больно, хватая за горло, за руки. Изведи меня так, чтоб кричала «довольно», как после столетней разлуки. Мою
подраскивает.